Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире информационная программа «Время» на телевидении Душанбе. В студии Мавлюда Бубушоева. Республика Таджикистан заняла первое место по показателю права и порядка среди самых безопасных государств мира, который охватывает безопасность, стабильность и доверие граждан к правоохранительным органам. Об этом говорится в отчете Global Safety Report 2025 Американского института общественного мнения Gallup. В десятку самых безопасных стран мира по показателю права и порядок помимо Таджикистана вошли Сингапур, Косово, Китай, Исландия, Вьетнам, Норвегия, Австрия, Бахрейн и Оман. Опрос, проведенный на основе отчета Global Safety Report 2025, показывает, что жители Таджикистана не чувствуют никакой опасности во время ночных прогулок и полностью доверяют органам правопорядка. Напомним, что достижения на международной арене и признание мировым сообществом являются результатом успешной политики президента Республики Таджикистан, лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона. Инициативы и последовательные шаги руководства государства способствовали обеспечению безопасности и стабильности в стране, благодаря чему еще больше возрос авторитет Таджикистана на международной арене. Ежегодно в городе Душанбе с особой торжественностью проходит фестиваль дружбы офицеров, солдат и молодежи призывного возраста, и в ходе которого юноши призывного возраста, выпускники общеобразовательных учреждений столицы, знакомятся с жизнью и бытом солдат и офицеров. Мои коллеги подготовили сюжет о прошедшем фестивале и расскажут о самых его ярких моментах. На основании указа президента Республики Таджикистан и постановления председателя города Душанбе в столице страны регулярно проводится фестиваль дружбы офицеров, солдат и молодежи призывного возраста города Душанбе. На этот раз фестиваль под названием «Защитники Родины» прошел в воинской части 54-53 внутренних войск Республики Таджикистан, в котором приняли участие и выступили заместитель председателя города Душанбе, председатель комиссии по призыву на военную службу Абдурахмон Зода, представители Комитета по делам молодежи и спорта при правительстве Республики Таджикистан, внутренних войск Министерства внутренних дел Республики Таджикистан, Управление по делам молодежи и спорта столицы, представители призывных комиссий районов города, соответствующих структур, а также молодые люди призывного возраста, выпускники общеобразовательных учреждений столицы. Перед началом мероприятия присутствующие ознакомились с условиями жизни и быта солдат и офицеров. В продолжение было зачитано благодарственное письмо офицерам и солдатам воинских частей гарнизона города Душанбе от Верховного главнокомандующего Вооруженными силами Республики Таджикистан, президента Республики Таджикистан, лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона. И на этом фестиваль дружбы офицеров, солдат и молодежи призывного возраста под названием «Защитники Родины» был официально объявлен открытым. Далее прозвучал государственный гимн, был проведен строевой смотр и представлены показательные военно-спортивные упражнения. Следует также отметить, что фестиваль проводится с целью повышения чувства патриотизма и укрепления связи между военнослужащими и молодежью призывного возраста. Также основной целью мероприятия стало привлечение офицеров, солдат и молодежи призывного возраста к занятиям спортом. Пропаганда здорового образа жизни и укрепление духа патриотизма. Участники продемонстрировали высокий уровень подготовки, спортивный дух и стремление к победе. Победители соревнований были награждены на торжественной церемонии. Фестиваль дружбы офицеров, солдат и молодежи призывного возраста стал важным событием, объединившим представителей разных поколений. Он не только способствовал укреплению физической подготовки участников, но и стал площадкой для обмена опытом укрепления дружеских связей между военнослужащими и молодежью. Мероприятие прошло в атмосфере, наполненного чувством высокого патриотизма. В завершении мероприятия ряд ответственных лиц, офицеров и солдат были отмечены почетными грамотами, а также участникам фестиваля была представлена культурная программа, состоящая из патриотических песен и произведений классиков.
19 сентября в рамках второй Душанбинской международной туристической выставки заместители председателя города Душанбе Мехридин Тойрзода и Рахмидин Саломзода встретились с делегацией Организации свободной экономической зоны КИШ Исламской Республики Иран во главе с генеральным директором организации Мухаммадом Кабири. Об этом сообщили в отделе развития туризма исполнительного органа государственной власти города Душанбе. В ходе встречи были обсуждены вопросы расширения сотрудничества в сфере туризма, обмена опытом между туристическими компаниями, а также проведения Дней культуры города Душанбе на острове Киш и организации Дней культуры острова Киш в городе Душанбе. Отмечалось, что участие представителей Исламской Республики Иран во второй Душанбинской международной туристической выставке, в которой более 200 международных компаний представили свою продукцию и услуги, является важным шагом в укреплении отношений двух государств. В Национальной библиотеке Таджикистана состоялся круглый стол на тему «Литературное наследие Джалолиддина Балхи и его значение для человечества», посвященный жизни и деятельности Балхи с участием известных ученых страны и специалистов данной сферы. Подробности в нашем сюжете. С участием известных ученых страны и специалистов в Национальной библиотеке Таджикистана прошел круглый стол на тему «Литературное наследие Джалолиддина Балхи и его значение для человечества». И в ходе открытия мероприятия участники выступили с докладами о биографии Мавлоно Джалолиддина Балхи и его бесценном наследии. По таким темам, как литературное наследие Джалолиддина Балхи и его значение для человечества, Мавлоно с точки зрения мыслителей прошлого и современного, Востока и Запада. Мавлоно и современная таджикская поэзия. Спорные стихи Мавлоно. Одна из достоверных таджикских рукописей Маснави-Манави. Великий мыслитель Мавлоно Балхи известен во всех уголках Востока и Запада своим всеобъемлющим творчеством. Его философские стихи и мысли читают до сих пор с огромным удовольствием и интересом. Личность и наследие этого великого человека стали причиной создания сотен произведений художниками разных эпох. Все это свидетельствует о признании Мавлоно Балхи как выдающегося мыслителя и поэта в мировом масштабе. Его поэзия является одной из самых ценных в восточной литературе, а его труды считаются величайшими в суфийской традиции. Было отмечено также, что сегодня поэтическое наследие классика Балхи как никогда являются актуальными и востребованными, поскольку великий поэт-классик имеет глубокие научно-философские и строго обоснованные логические цели, направленные на воспитание высоконравственных человеческих качеств, опирающихся на древнейшую культуру, нравственные ценности, вытекающие из народной мудрости. Тема гуманизма в произведениях мировых гениев считается одной из центральных, и Мавлоно также внес весомый вклад в воспитание человека в духе патриотизма и любви к своей родине. Под названием «Хафиз Ширази» и искусство таджикской каллиграфии в Национальном музее Таджикистана в честь 700-летия Ходжи Шамсуддина Мухаммада Хафиза Ширази состоялась республиканская юбилейная выставка. Эта выставка стала важной основой для отражения исторической связи литературы и искусства каллиграфии в таджикской культуре. На церемонии открытия республиканской выставки под названием «Хафиз Ширази и искусство таджикской каллиграфии» приняли участие и выступили представители аппарата президента Республики Таджикистан, государственных структур, культурологи, ученые и преподаватели университетов страны. Выступавшие на этом высокоуровневом мероприятии в основном говорили о научном и культурном значении наследия Хафиза, высоком художественном уровне его стихов, влиянии его поэзии на таджикскую литературу и роли каллиграфов в передаче этого наследия. По мнению организаторов, данное мероприятие является важной частью программы празднования 700-летия Хафиза на республиканском и международном уровнях. Оно будет способствовать повышению культурного просвещения, возрождению традиционных искусств и почитанию поэтов и ученых прошлого.
В выступлениях также отмечалось, что Хафиз Ширази является одной из главных опор персидско-таджикской литературы. Его газели по содержанию, форме и языку до сих пор занимают высокое место среди народов, говорящих на персидском языке. Духовный мир его поэзии наполнен символами мистикой, любовью и мудростью. Именно это стало причиной того, что его произведения на протяжении веков привлекали внимание не только простых читателей, но и каллиграфов, художников и книгоиздателей. После завершения выступлений участники ознакомились с выставкой Хафиза Ширази и искусства таджикской каллиграфии, которая является ярким образцом единства литературы, искусства и истории. Уважаемые телезрители, это была вся информация, подготовленная к этому часу. Будьте здоровы, до новых встреч!